И первым делом, естественно, начинаем от прямого угла и размещаем в нем фальш-стену для того, чтобы не штробить эту несущую стену под коммуникации и розетки. После этого размещаем полноценный кухонный гарнитур до потолка. При этом не забываем во время проектирования верхних ящиков оставить место для небольшого кухонного телевизора. Затем, после этого размещаем обеденный стол, небольшой уютный диванчик и, естественно, дверь. При этом убеждаемся, что между кухонным гарнитуром и краем проема есть место для выключателя, и переходим к лоджии и выполняем техническую работу. В первую очередь формируем фальш-стену, чтобы установить радиатор, а затем на самой лоджии размещаем вот такое прекрасное учебно-рабочее место с единой столешницей. Затем напротив этого учебно-рабочего места размещаем небольшую зону хранения. Она здесь тоже будет абсолютно бесполезной, но хотя бы будет полезная поверхность для того, чтобы что-то на нее разместить.